привет, ребята, с вами Марк, и сегодня мы будем играть в симулятор крутого пацана, и сегодня я еду на своей новенькой Ламборгини, как вы видите, в аэропорт. Зачем в аэропорт? Потому что я улетаю на море. Так, погнали, ребят. Если честно, ребят, я очень рад, что вы мне добили 31 подписчик. Я очень рад. Потому я хочу это отпраздновать, и потому я лечу на море. Да, на море. Гоним сейчас на море мы. Гоним. Воу, я в дрифт захожу, ребят. Тихо! Ребят, все нормально, простите, что я кричал, но это очень было важно, потому что ко мне сейчас прям забегала сестра в комнату и начала орать, как бешеная. Потому я сказала, закрой рот. Так, ребят. Едем мы в аэропорт. Ой, блин. Блин, я выехать не могу. Так, ребят, все ок, да. Все ок, ребят, все ок. Так, ребят, все ок у нас. Блин, я не могу своей новенькой Ламборгини выйти. Так, ребят, да, все окей. Ура! Я съехал с шламбаунга. Все, я здесь, ребят. И, ребят, я паркую здесь и седаю на другую тачку. Вот сюда так ставлю. Так, ребят, поставили. Я поставил свою ласточку. Теперь садимся в этот картинг, который привезет нас сейчас в аэропорт. Ну, точнее, мы уже в аэропорту. Мы просто сейчас на нем... Капец, вот это круги на нем можно нарезать на заднем колесе. Его реально переворачивает. Очень круто! Я на одном колесе ехал только что. Все окей, ребят. Блин! Ребята, это очень страшно. Воу-воу-воу! Деребанит меня! Класс! Так, седаем на тачку, все. Трап. А будем мы лететь на вот этом реактивном Боингу. Боинг АК-47 называется. Ой. Чуть-чуть не туда. Я забыл, что у меня тормоза есть. Так, все. Встали, пошли. Ой, хоп, сели. Все, разворот, поворот, там что делать-то делать. Короче, да. Газку. Так, ребят, сейчас мы летим на экспортный пока что сюда. Садимся вот тут. Так будем садиться. Погнали! Так, мне куда сейчас? Покажи туда.
вообще туда сейчас. По карте показывает! Взлет, взлет, взлет. Куда? Куда, куда? А-а-а! Просто поворот делаем. Чистый поворот. Тихо, ребят. Ребят, ребят! Нет! Ребят, неудачно слетали на море мы, конечно. Блин. Кстати, еще один Боинг же есть. Он на трассе стоит. Так, ребят, сейчас мне нужно... Зайди. Так, этот будет пониже Боинг, потому я вот здесь я так стою. Подхожу к этому Боингу. Сел, поворот. Газку. Газку, газку притопил. Притопил газку. Тихо, ребят, тихо, тихо. И сейчас отсюда, давай, давай, давай. Ребят, я заворачиваю. Корпусом поворот. Делаю. Тихо, хоп. Ай-яй-яй! Это взлетно-посадочная полоса. Да, ребят. Только запись идет уже. Что с записью? Так, ребят, все ок. Давай, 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 поворот. Газу пошел! Взлет делай! Ну круто, блин. Да, ну почему у меня не получается полететь? Вертик! Точно! Вертик! Я на докторскому вертику полечу туда. Так. Так, тут самолеты взлетают, седают и взлетают. Что за фигня? Короче, у меня все ок пока что, да? Короче, я иду на вертик. На вертик. На цей. Взлет делай. Ну. Давай. Давай, давай. Вот мой Боинг неудачный. Бля, это, ребята, не так уж и было. Сильное сопротивление ветра, ребят. У меня получается вроде бы. Как-никак. Лететь. Давай, не упади ты, главное. Ровно садись. Посадку ровно соблюдать нужно. Ай-яй-яй. Взлет был неудачный, а приземление, как всегда, неудачный. Так, ребят, ну что, здесь можно быть. Просто погулять.
Вот мой вертик. Я просто так прогуляться решил. Полетать в честь. Садюсь. Угу. Поднять крыло, дать газу. Пошел не на взлет. Блин, я в аэропорт, ребят, пришел. Стой, подожди. Потом, короче, разберемся. Блин, а с их маленьких вообще легко летать. Ву-ву! Ребят! Выровнять! Посадка! Ребят, я не очень летать умею. Ребята, ну что это было? Попрыгали, поскакали, попрыгали, поскакали. Так, смотрим. Что тут у нас? Квадрик. Давай, квадрик. Да, квадрик. Квадрик. Я хочу квадрик. Квадрик. Что делать? Квадрик. О, квадрик. Где квадрик? Где квадрик? Чего? Квадрик, иди сюда. Квадрик. Ребята, я снимаю. Ты, блин, квадрик. У меня квадрик на заборе застрял. Что делать? Злись! Я помогу. Ты куда? Я туда. Да блин! А чё мне одну звездочку дали? А квадрик? Квадрик горит! Поехали. Шо, де? Ой, я хочу вот туда. Короче, еще раз поехали. Квадрик. Ну, погнали. Офигеть. Блин, сосиска недороблена. Погнали. Погнали. Я чё он по встречке едет? Хочешь со мной еще сняться в одном видосе? Про Майнкрафт. Іди Єгор попросить, щоб він нас подсоединил. Щоб ми вместе в Майнкрафте играли. Так, ребят, да. Я здесь.
Просто, ребят, в мене хоче сестра відео цей зніматися. Давайте, якщо під цим роликом набереться 20 лайків, вона попаде в следующее відео. Давайте. Кажи. Да, ребят, наберіть Марку 20 лайків. да, 20 лайків, щоб він був радий і я знімалась в відео. Да. Ну, если вы наберете, то мы снимем... І напишите коментарі, можна, щоб Ліза була в моєму відео следующем. Если напишете, то буде... если будет 20 лайков, то мы снимем просто видео про Майнкрафт. Ой, Да. Следующее відео. следующее видео сегодня, наверное. Да. Якщо ви наберете. Если 20 наберете лайків. 20 лайков. Давайте я вам поможу. Можете 19 лайків, а я 1 лайк. А поставлю. может это вообще 18? Да, можете 18. Но найкраще для мене буде це, якщо ви наберете 20 лайків і напишете 3 коментарі, щоб Ліза була в следующем відео. Не, давай один. 1 хорошо. Ой-ой-ой, падаем. Так, ребят. Давайте, напишіть. Ой, я бандита убив. Коли ти будеш заканчивать видео? Так, ребят. Я хочу в банк. Хорошо, їдь тоді в банк, а я граю в Токубок. Що мене глючить, ребят? Не знаю. Що за фігня тут происходила? О, прикол! Тихо, можна? Камери! Капец. Камери. Сейф? Ну, Бабки, бабки, бабки! ну я можу до конца ролика сняться Да. в цьому ролику. Ну, наверное, через 5-10 минут будем заканчивать ролик. Скоро ролик уже йде? 17 минут. Ще 3 минути і будемо заканчивать ролик. Да. Да, ребят. А де ти бачиш, що 17 минут? Де? А, Ребят, Дед Мороз полетів. Дед Мороз, дай подарки. о, прикол! Подарків дай. Ой, я собі теж зараз буду Санта-Клаусом. Чо? Тільки це не олені, а курочки. Прикольно. Блин, ребят, напишите в комментах, вы не качать цю игру или нет. Да, давайте напишіть, що качать. Или це обычный Майнкрафт. Блин, ну напишіть. Сони! Класс! All my friends! Полетели! Класс! Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh my god, the restaurant went to hop and sleigh. Hey, jingle bell! Барбелло, блин. Давай, Да. покажи, там Давай. реально курочки? Да. Ось, диви. Ой. Ой, курочки. Ой, курочка улетіла. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. П'яний Дід Мороз літає вокруг всіх дітей. Hey, jingle bell, jingle bell, jingle all the way. А я сру в штани на. And I want to hop and sleigh. Hey, jingle bells, jingle all the way. Oh my God, the restaurant. Hey, jingle bells, jingle all the way. Та блін, oh my God, the restaurant, the want to hop and sleigh. Hey, jingle bells, jingle all the way. О, давай. О, я сейчас на взлетку піду. Поднять. Поднять круги. Давай, Лауре. Пішов на взлеточку. Jingle bells, jingle all the way.
On my father is to ride, jingle and your home and sleigh. Hey, jingle bell, jingle all the way. Давай, брум, брум. Давай. Jingle bell, jingle bell. Ребят, наверное, я на чем ролик буду заканчивать. Всем спасибо за просмотр. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, напишіть коменти, чи мені напишіть 3 коменти, чи брати мені Лізу відео своє. Все, і всім пока, всім хорошого дня.